Всем привет, с вами я, Лёша, самокатер. И мы, короче, смотрите, вот мой самокат. Ну вот, сейчас включу фонарик. Вот мой самокат, все норм. Вот, кстати, он у меня долго стоял, короче, ну такой самокат. Долго стоял, и, короче, вот, смотрите. Вот, ну все нормально, вот. И я, короче, кручу барспин. Вот, смотрите. И слышите, какой звук? Вот сейчас покажу. Вот. Я сейчас пару раз закручу, и руль не будет вообще крутиться. Все, не крутится. Только придется, вот, смотрите, тут взять и крутить в ту сторону. Только один раз надо в правую сторону крутануть. Потом и вот. Почему эта штука? И что тут, я вот не знаю. Ну, все нормально, вот. И он... Слышите? Теперь делал вип. Но я так не буду делать, смотрите. Вот вип. Скрипит. Это капец. Я вот не знаю, что делать. Я, короче, буду пеги покупать, новые грипсы. Ну, может, грипсы, я не знаю. Вот грипс точно надо заменить. Вот это вот фигня. Короче, пеги буду ставить. Ну и всем пока.